Я сам с Харькова, коренной харьковчанин, там жил, тоже служил в Афганистане. Вот. И э, там остались эти дети. Там не было никаких приезжих э, с Западной Украины, как эта пропаганда Кернеса и Добкина рисует. Там были ультра с харьковского металлиста, это молодые ребята, харьковчане, 16, 18, 20 лет. Было очень много девочек и женщин там, которые находились. Они просто боялись покидать администрацию, так как без власти им никто не гарантировал защиты. Их фактически выгоняли. Я они отказывались. Я участвовал во всех этих переговорах, я ходил, уговаривал и так, и так, что просил, не выгоняйте. И когда, значит, Василий Хама собрал вокруг себя афганцев якобы для охраны от мародерства, я хочу официально заявить, что эти дети никаким мародерством не занимались. Более того, за Часа за два за три до штурма был вымыт первый этаж они навели порядок там они ухаживали все вот не не было я еще раз говорю не было никакого разграбления хождения по кабинетам этого не было массово ну может единичные какие-то но ну, вы знаете это всегда такое кто-то под эту но они были организованы все не, не Да, Извините, а как чисто после митингующих? Да, ну нормально. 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 Все, все, бывает. Да, да. нормально. А мне что говоришь, она исполняет, помогает. Да, да. Не, не, мы ну, делали... не относились, они нормально относились. Мы приходили каждое утро, они после себя убирали. И... Первый день немножко было накалено, первый день. Как только они сюда пришли. А потом все. Их поставили всех на место и все относились к хорошо. Так, ну ми просто струсили день, не знали, що нас пожидає. Така інформація була на третю годину дня в суботи, коли ще не почався штурм, другу годину дня ще не почався шум, що всередині залишилися тільки правий сектор і ультрасметаліста, які не захотіли покидати це приміщення на вимогу Василя Хоми. Чита правдивая информация? Правдивая, да. да. Они не хотели. И их обоснование было такое, мы покинем это помещение после назначения нового главы областной администрации, который им гарантирует защиту. Потому что возник вопрос, почему спокойно по городу Харькову вернулись Кернес, вернулся Допкин, они чувствовали себя спокойно, разгуливали, они вокруг себя собрали опять это, это плотовское требье. И они гуляли вооруженные пистолетами. Ведь когда начался штурм, я был внутри, прямо возле центрального входа. Это был ужас. Такого количества гранат, которые кидали, я не видел даже в Афганистане. Это кем-то было явно подготовлено и скоординировано. И я не удивлюсь, если это изнутри кто-то координировал. Я не хочу никого обвинять в данный момент. Вот. Надо, чтобы было объективное следствие. Я говорю сейчас только фактами. Операция была явно спланирована. Явно была координация изнутри. И явно это были люди подготовленные. Под... У меня возникает вопрос, кем? Информации о про-Кернесовском митинге по городу практически не было. Почему тогда была полная площадь людей? Откуда они взялись? Откуда эти люди? Почему на администрацию Харьковской областной администрации, Харьковская, подчеркиваю, флаг вывешивает русский фашист? Ну, давайте не будемо. Це просто людина, яку знайшли, в якої підпис, що вона саме з Москви. от, Там є фотографії, де вона в формі гітлерівської армії. так, вермахту, от. Але, але дивіться, є така інформація, Василь Хома також сказав, що бійку почали спровокувати саме правий сектор. От, чи не виключно... Брехня. Брехня. А не виключаєте, що всередині правого сектору от були люди, як ви кажете, це все всередині сплановано. що які, В принципі, і почали цю суперечку. Але... Ні, брехня. Атака почалася зі сторони площі. А каміння кидали. Зі сторони площі. Внутрі оружия практично не було. Как такового. Ребята були вооружені тільки, якщо це можна назвати оружиєм, щити. И палки. Ну вы же понимаете, а что такое щиты и палки против... И, и, и еще может и пейнтбольное оружие, вот это, что стреляет ну, да, шариками. шариками. Да. Ну это же не серьезно против так, пистолетов. Вот. Я рассказываю то, что я видел своими глазами, когда атаковали администрацию. Люди были вооружены пистолетами. Это я отвечаю... Это фотографии. Есть пистолетами, гранатами. Я говорю, такого количества гранат ну, не могло быть просто у мирной демонстрации, которая стояла на площади. Не могло. Кроме того, я своими ушами слышал э, э, по-русски, -по но ну, Харьков русскоязычный, но именно российский русский акцент. В Харькове так не говорят. Это я тоже слышал. И сейчас информация абсолютно искажается, понимаете? Рассказывают, что это... Я еще раз хочу сказать и подчеркнуть, что там были харьковские дети, харьковская молодежь, которая надоела жить в коррупции которая не хочет защищать, простите за выражение, чтобы одна задница сменила другую в этом властном кресле. Речь у них требования вполне были человеческие и нормальные. Коренная смена власти. У детей этих, которые находились в здании, я подчеркиваю, у харьковских детей, я буду об этом говорить на каждом углу, у них было одно требование. Пусть придет новый губернатор, нас защитит, мы сразу выходим оттуда, сразу. То есть ждали назначения нового губернатора. По поводу Геннадия Кернеса не было у них тоже требований там, его снять, так как все это понимали, что это. Просто возникали вопрос, если он преступник, то почему он на свободе? Вот. Я просто стал на защиту по своей возможности. К сожалению, я мало что мог сделать голыми руками против этой толпы. И нас было пять человек, тоже бывших афганцев, которые именно стали на защите этих детей. Мне все равно, кто они там, ультрасметалисты, правый сектор. Я точно так же защищал бы детей коммунистов. Вот, хотя я антикоммунист, ярый. Но я бы точно так защищал этих детей, потому что нельзя детей, женщин, девочек так уничтожать. Это был, был штурм на уничтожение, я подчеркиваю. Сейчас много пропавших, телефоны не отвечают, говорят убитые. Почему нет расследования? Молчит общественность. Люди боятся в больницах, текают из больниц потому что преследование. Ну как это так? я, я хочу сам от себя зазнать, что я информацию официально бачив, что 106 постраждалих. Да? И я могу на, вла на власне очи подтвердить, что там было не больше 106 человек в середине да. То есть все почти постраждали, які... Совершенно верно. О, то, то, что я выбрался оттуда, ну, я скажу, я выбрался чудом. Действительно чудом. И это я благодарен Господу Богу, что он меня видел. Но то, что я видел своими глазами, я говорю. Еще я хотел подчеркнуть, что милиция в этот момент бездействует действовала. Во дворе стоял автобус с милиционерами, которые даже не вышли с автобуса. Милиционеры были на пятом, четвертом этаже, они тоже практически бездействовали, они охраняли только сами себя. А теперь вы мне скажите, когда вы водили, построили коридор, что это было? Когда вы водили этих детей и в них кидали камни, их продолжали избивать, унижать, заставлять целовать, ставить на колени, целовать эти георгиевские ленточки и русские флаги, это что? Как? Кто мне ответит на этот вопрос? Как мне назвать тех женщин, которые аплодировали этому девушке? А давайте повернемся к вопросу, кто это был, на вашу думку? Кто мне это тоже этой? интересно. Я могу сказать, так как очевидец, когда был митинг. Значит, что было непосредственно перед штурмом? С митинга, который был организован на площади Геннадием Кернесом, Подчеркиваю, митинг проходил исключительно под русскими флагами российского государства. Выступала также коммунистка Александровская. И они просто умело зажигали толпу, искажая информацию о требованиях и о том, кто находится в областной администрации. И после этого площадь в единодушном порыве стала скандировать «Россия, Беркут! Россия, Беркут!». После этого мне стало ясно, что будет штурм. Я собрал наших вот этих пять человек афганцев, которые стояли именно хотели защитить этих детей. И я им сказал, ребята, я не хочу, чтобы на моей совести были ваши жизни, сейчас будет штурм, кто хочет, уходите. Они подтвердят это. Я говорю, кто хочет, остается. Я лично остаюсь. И я остался там до последнего и уходил. И я еще раз говорю: не было там никаких вооруженных мародеров, бандитов, наркоманов, как сейчас это представляет лживый седьмой канал по Харькову. Не было. Люди, харьковчане это все неправда неправда. Там были ваши дети. Многие родители, которые стояли у памятника Ленина, даже не знают, что внутри здания были их дети. Так как они боялись просто открыть свое лицо. Они боялись открывать свои лица не из-за того, что они там грабители или мародеры, бандиты, а просто из-за того, что создается в Харькове неправильная информационная обстановка. Почему вы мне скажите, идет такое напряжение, что если ты за Украину, то ты, значит, против России. Да ну нету такого. Я хочу, у меня в России много сослуживцев, я хочу спокойно тоже туда ездить. Но я не хочу, чтобы по Харькову гуляли русские фашисты, чтобы ходили танки российской армии. Там. Я этого тоже не хочу, и никто этого не хочет. Более того, у этих ребят не было требования о сносе памятника Ленина, как это все представляется. Точнее, можно сказать, с понедельника. Вже не було да, цього питання, да, вже да. Але, але постійно збиралися мітинги на підтримку е, того, що пам'ятник Ланіна не звалювався. Хоча такої вже доцільності не було. Адже євромайдан сказав понеділок, що вони це питання взагалі не виносять. Совершенно вірно. Это совершенно верно. Я это полностью поддерживаю и подтверждаю так, как был. Но ну, я говорю, тут надо сейчас, это дело уже государственных следственных органов. То, что это было спланированная, организованная провокация, а не спонтанный митинг харьковчан, я могу об этом ответственно заявить. Вы говорили про то, что там, возможно, есть, загибли. Да, поступает такая информация, что погибших около 80 человек, 8-10 человек. Вот. Я не могу ни опровергнуть, ни подтвердить эту информацию. Я могу сказать на сегодняшний день, что у меня есть координаты этих молодежи, которые там были, ребята записаны. Я хочу сказать, что ни один телефон на сегодняшний день не отвечает. Просто не отвечает. Этих людей, ребят, можно считать просто пропавшими без вести на сегодняшний день. Мне тоже тяжело сейчас все это вспоминать, Харьеч, у меня просто стоит ком в горле. Я-то я такого не ожидал, что может вообще уничтожаться харьковчане в своем родном городе, понимаете? Это ну я не знаю. Это конкретно было преступление, геноцид против харьковчан, украинцев. Кроме того, я видел своими глазами, прошу прощения, я видел своими глазами, как после захвата было мародерство, однозначное мародерство, и грабили тех, кто штурмовал. Я видел, как своими глазами они полили украинские флаги я это видел и есть, жалко что ну, не, не было съемок но я это готов подтвердить и подписаться где это надо флаги украинские были сожжены вопрос кем кто кто давал команду или не, я не верю что харьковчане ненавидят украину и ненавидят город харьков мне в это просто я отказываюсь в это верить Дивіться, все ж таки от повернемося до. Чи були це все ж таки харків'яни? Чи могли вони, от, по вашому досвіду, кричати так разом, хором, так багато велелюдно, Росія, Росія? І, кричали, і лозунги там, ми бачили на площі Росія, помогіть нам. От, от, чи могли це бути харків'яни, на вашу думку? Так, чи така е, політична культура, можливо, скажімо так. От, їх? Ну, я в это не верю. То, что, конечно, многие одурманены пропагандой, которая идет, опять-таки, с искажением информации, да, но мне с трудом верится, чтобы харьковчане могли просить у России там помощи, тем более помощь в чем? Что было не так в Харькове? Скажите, город жил спокойной жизнью. Никто не это, кроме Геннадия Адольфовича Кернеса, никто обстановку не нагнетал. Люди спокойно, я подчеркиваю, дети ждали требований, которые, ну извините меня, если менять власть, так менять власть, а не из-за того, чтобы люди сняли один значок и надели другой, а при этом сохранили свои кресла. Ну нет. Но ну, ведь все знают, какая коррупция. В, в городе Харькове нет ни одной сферы, где бы не было, которая бы не была поражена коррупцией. Вообще ни одной. Все знают, афганцы те же, допустим, если им нравится, все знают, сколько стоит в чтобы пройти инвалид, получить группу инвалидности. А до втека еще сколько надо заплатить денег? Почему? Дивіться, ми спілкувалися в Харкові тиждень і по одній стороні баракади, і по іншій усіх вимоги одні: чесна влада, не корупційна влада, да. але чомусь вони стоять по різні боки барикад. Як ви думаєте, чи це штучно все ж таки зроблено? Совершенно, безусловно, це создано іскусственно, і моя глибока обіждженість, що создано тими, хто хоче статися при власті. Просто при власті перекраситися. Ну давайте як Геннадій Адольфович Кернес бігав в оранжевому шарфіке. Так, це видео ну было, было ну есть да. видео, да, ну, ну есть видео Олейников и всех тех, кто партии регионов, они были, то оранжевые, они бегали, сколько они партий поменяли. И, и молодежь не хотела, чтобы опять они поменяли партию и все. Понимаете? И афганцы, понимаете? сейчас не, не, нельзя говорить об афганцах как о какой-то единой монолитной силе. Мы, мы во-первых, никогда такими и не были. Мы и в Афганистане были разные, и после Афганистана были разные. Афганцы ⁇ это часть народа. А народ сейчас просто разделен. И точно так разделены афганцы. Кто-то хоть сидит дома, кто-то занял такую позицию, кто-то такую. Моя позиция была, есть и остается. Все решать мирным путем без кровопролития и на основе законов. И то, что творили с этими детьми, это недопустимо. И надо искать, найти виновных и наказать. Я повторяю, я не хочу сейчас голословно никого обвинять, но я защищаю этих детей. В этой провокации они пострадавшие, но не провокаторы.